нам предоставила организация Майдан города Кременчуга. Вот этот вот переделанный уже военный боевой автомобиль для наших разведчиков, которым он очень нужен. И сейчас мы выдвигаемся в сторону Славянска ночью, будем двигаться к утру, будем уже на месте и сможем передать гуманитарные грузы нашим войскам, которые крайне в них не нуждаются. Я забыл. Сюда, Дай, да? <связь> Вы сказали, 7 минут сейчас Нихуя. <связь> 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 здравствуйте здорово. Здравствуйте. задумался о жизни Ключи там. Да, да. Машина, машина, машина. Большая, больше... Она реально сейчас нужна будет. Она, она в идеальном состоянии. Вы не видели каких. Это мотор БЭКУ. Я из дома за. С какой стороны? Всегда все нормально сказал, что... Ну, блядь, вчера 50 убитых, зал, блядь, Ну, она нас не полностью окружила, да. как бы оба окружена. Ребята, это вообще супер, блядь. А вот. Так, Солян, как вы у разведки можете... Короче, здесь вообще пипец, посмотри. Посмотри, здесь муха даже не это. Грабы? Вообще. Оригинал, этот стоит. Ну, это Менина, но в оригинале достали. Один хозяин из Германии пришла и забрали ее. Там лапеты, под минометы, под пулеметы, там же крыша лима, тент пошить успели, там задние двери заварили. Ну, вообще от нас 3А, особенно от разведки. Спасибо вам огромное, и мы оправдаем вот все, что вы сделали. Ребята, люди, спасибо вам всем большое, огромное. Вы, если бы не вы, ну, это ваша победа. А мы только работаем. Слава Украине! Героям слава! Ты же столик стреляешь. Нам да, надо сделать одну картинку Просто подкрепим и ладно, все, блядь. И, да, да. и все, гол, блядь. А ну еще разок, да, долбанешь? Отойдите. А, нет, нет, нет. Отойдя, я не буду.

Машина зверь. Машина просто идеал. Ну, как для наших потреб здесь, блин, это вообще... Это полный привод. Блин, как мы вчера через мост? Там же мост взорвались. Ну, вот, перед нами был мост, там есть мост. Там они взорвали. Короче, все вместе натянули тросы, вырезали, знаешь, э, э, полено такие, в них вырезали такие штучки, блин, поставляли, посвязывали, трочку такую переправу заделали, ну, вообще ну, Перешли, посмотрели, ох, там им было классно, там да фига, они там бедные были. О. Сволочи. А, за было по центру. Субтитры сделал DimaTorzok